Ярким солнечным утром 20 мая жители деревни Юманзары Канашского района праздновали открытие памятника стелы пограничникам, защитникам рубежей Отечества посвящается. Памятник стела является символом безграничной преданности пограничников делу служения защите государственных границ Отечества. Данный монумент – это прежде всего память о погибших, но не отступивших пограничниках. Это дань не только тем, кто в настоящее время служит на границе, но и тем, кто находится в запасе или отставке. Ведь бывших пограничников не бывает. Сегодняшнее мероприятие посвящен 105-летней годовщине образования пограничной стражи, которая состоится сегодня в деревне Юманзары Канашском муниципальном округе. Организовано это мероприятие активным пограничником Петровым Иваном Алексеевичем, а также пограничником деревни Юманзары. И этот памятник посвящен пограничникам деревни Юманзары, которые служили, охраняли границу Советского Союза и России, а также участвуют в специальной военной операции. Отрадно, что вот это мероприятие является живым примером для подрастающего поколения, живым уроком. Наше молодое поколение видит, что мы, ветераны-пограничники, уважаем старших, помним историю. Для нынешнего молодого поколения это живой пример. Отрадно, что в Канашском муниципальном округе патриотическое воспитание молодого поколения на высоком уровне. Много раз мы приезжаем, проводим мероприятия памяти подполковника ФСБ России Руслана Николаевича Желудкина, героя России Николая Федоровича Гаврилова. Эти мероприятия объединяют наше молодое поколение. Они уважают старшее поколение, будет изучать историю, а также заниматься спортом, готовить себя к защите Отечества. От себя лично, а также от Чувашской республиканской общественной организации пограничников пограничного братства поздравляю всех ветеранов пограничной службы, ветеранов-пограничников с наступающим 105-летием годовщиной учреждения пограничной охраны. Желаю крепкого здоровья, дальнейших успехов в патриотическом воспитании молодого поколения Чувашской республики. Сегодня пограничники вносят свою лепту в сохранение исторической памяти не только на Чувашской земле, но и во всей России. Этот памятник символизирует единство русского духа от древних богатырей до наших дней, честь и славу пограничников всех поколений. На торжественную церемонию открытия памятника в деревню Юманзары приехали пограничники из других районов. В открытии памятника приняли участие председатель правления Чувашской республиканской общественной организации пограничников «Пограничное братство» Анатолий Шорников, председатель Марпасадского отделения Чувашской общественной организации пограничников «Пограничное братство» Николай Яковлев, председатель Канашского отделения «Пограничное братство» Герман Николаев. Заместитель главы администрации Канашского муниципального округа Александр Федоров поздравил жителей и гостей деревни Юманзары со 105-летием образованием пограничных войск и с открытием памятника стелы. Добрый день, уважаемые жители и гости деревни Юманзары. В этот праздничный день хочу вас всех поздравить с наступающим Днем пограничника. Открывая этот памятник, наверное, мы вносим большой вклад в военно-патриотическом воспитании подрастающего нашего поколения. Отрадно их видеть здесь, наше подрастающее поколение. А также слова благодарности и признательности хочу выразить организаторам, пограничному братству и неравнодушным жителям, которые несли свой вклад, большой вклад в популяризацию пограничных войск, а также за активное участие в военно-патриотическом воспитании молодежи. Дай Бог вам всем здоровья, мирного неба над головой. С праздником! Председателю Канашского отделения «Пограничное братство» Герману Николаеву. Добрый день, главы, ветераны-пограничники, жители деревни Юманзары.
В этой деревне, как все моменты, которые открывали и организовали наши пограничники, мы всегда были гостями. И при открытии всегда мы здесь как бы первые откликались и присутствовали. Как бы, может, какую-то помощь сделали, может быть, даже и нет. Но зато я хочу сказать организаторам и кто внес свой вклад, большой вклад за сотворение этих моментов. Спасибо вам, ребята. Хочется действительно в первую очередь поздравить наших ветеранов, пограничников с этим праздником, с наступающим праздником День пограничников. Это праздник, он немаловажен. Сегодняшний день действительно мы видим на границе нашей защиты нашей Родины стоит наши соотечественники, которые непосредственно доказывают свою силу победы на защиту нашей Родины. И тем самым вот этот праздник, он должен быть таким же красочным, ярким. Товарищи, наши ветераны стараются для жителей для нашей деревни. Так что только хочется пожелать самое главное нашим ветеранам здоровья крепкого, душевного, телесного и всех благополучий, здравия, самое главное, душевного и телесного. Да. Еще раз поздравляю вас с наступающим праздником. Дай Бог вам здоровья, что вы такое делаете мероприятие. Это именно что укрепляет как самих жителей и наших малышей, которые непосредственно станут тоже через пару десятков лет, станут такими же воинами на защиту нашей Родины. Вот. Так что еще раз с праздником, дай Бог вам также дружно продолжать вот эти праздники, вместе дружно встречаться, да, и проводить такое мероприятие. Спасибо огромное, отец Илья. С праздником. Яко на мя упала, избавляй, покрый, яко познай имя мое, возведи ко мне, услыши, Господи, восхвалишь мне, ибо прославь его долготой дней, исполни его, и объють ему спасение мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Господу помолимся, Господи помилуй. Господи, прощай, спасай, и благие же. Мы сейчас вот сегодня приехали в Канарский район, чтобы открыть стеллу в честь 105-летия создания пограничных войск. И, как говорится, народ собрался очень дружно. Сейчас будут концерты, будут этот. Что я хочу сказать? Хочу сказать, что я тоже служил, как говорится, на границе Советского Союза и Афганистана во время афганских событий. Обстановка была очень тяжелая, была. Я служил на мосту Хайратон. Мы провожали колонны наши в Афганистан, и их встречали. И что я хочу этим сказать? Уходили наши машины новые, в заводской краске, а приезжали оттуда в страшном состоянии, потому что в те времена, это 82-85, в Афганистане шла Мармульская операция. В Мармульской операции там участвовали и пограничники, участвовали десантники, участвовали, как говорится, танкисты, артиллеристы. И между нами говоря, в те годы у нас уходило по 2000 наших советских ребят оставалось, как говорится. И были очень тяжелые такие времена. А вот сейчас, в данный момент идет на Украине, как говорится, военная операция. И там тоже наши ребята, как говорится, защищают Родину. И между нами говоря, тоже потери есть, конечно. Война без потерь не бывает. Хочу сказать, чтобы наши ребята, которые сейчас защищают нашу Родину, вернулись
как говорится, живыми и здоровыми. Им больше, как говорится, везло, и удача от них не отвернулась. Данное мероприятие я считаю очень важным для нас и для нашей молодежи, потому что такие мероприятия воспитывают в наших детях патриотизм, любовь к родине и любовь к своим родителям. Поздравляю всех пограничников с 105-летием образования пограничных войск. Желаю я им здоровья, радости, успехов, процветания. Будьте все здоровы. Мы с Иваном Алексеевичем служили в Забайкальском пограничном округе войсковой части 2043 в далеком 1979-81 годах. И наша служба была, как сказать, отличная. Мы 2 года служили, потом вернулись, и сегодняшний день мы дружим. Он бывает в нашем деревне, в нашей школе, и я здесь уже 2-й раз. 1-й раз мы открыли пограничный знак в виде пограничного столба здесь. И сегодня стеллу открываем. Но он отличный парень, Иван. Я сам работаю в школе, в Урмарском муниципальном округе, в школе, директором школы. У нас в школе 3 пограничных класса. Это именно пограничный знак и пограничная стелла для воспитания подрастающего поколения очень много имеет. Вот дети приходят сюда, видят, в пограничной форме ходим, они завидуют, они думают, когда я вырасту, я тоже буду служить в таких-то войсках, буду охранять свою родину. Пока есть люди, которые не безразличны к родной деревне, село будет жить. Организаторы и спонсор этого мероприятия остались за кадром. Они попросили не называть их имен и пожелали остаться в тени. Ведь по-настоящему творить добро – это сделать его и положить тихонько под дверь. Что делает твоя правая рука, должна знать левая. Дословно. Когда творишь милостыню, пусть левая рука твоя не знает, что делает правая. Пожелаем всем жителям, гостям деревни Юванзары, а также организаторам и спонсорам мероприятия, посвященному открытию стелы пограничникам, мирного неба над головой. Пусть во всех семьях царит уют, дома близкие ждут, пусть сады цветут. Пусть процветает край родной, пусть будет мир в нем и покой. Галина Семенова, Кирилл Киселев.